Ты можешь молиться 5 раз в день и все равно терять награду. Пророк, мир ему и благословение, сказал: многие молящиеся не получают от намаза ничего, кроме усталости. Главная ошибка – отвлеченность. Если твои мысли в телефоне, делах или проблемах, ты теряешь смирение. Как это можно решить? Читать суры осознанно, делать паузы между аятами, понимать, что ты стоишь перед Аллахом. И напиши «Иншаллах», если хочешь улучшить свой намаз.